Привет, друзья! Вы на канале «А что будет если?». Многие из вас в общественном месте, транспорте или на совещании часто закрывают нос и рот во время чиха. Это делается для того, чтобы не привлекать внимания. В условиях пандемии коронавируса от вас могут вообще разбежаться, тем более если вы без маски. А вы знали, что закрывать дыхательные пути в это время категорически запрещено? И мы расскажем вам почему же. Поехали! В Британии мужчина 34 лет поступил в больницу с жалобами на острую боль при глотании и на изменения в голосе после сильного чиха. Мужчина пытался сдержать позыв чиха, зажав ноздри пальцами, но когда чихнул, то почувствовал толчки в шее, но затем обнаружил, что его шея опухла. При обследовании в больнице выявили припухлость шеи мужчины и характерные звуки при дыхании, которые опускались от шеи и груди. Пациенту сделали рентгенограмму, на которой врачи увидели чрезмерное скопление воздуха в мягких тканях шеи перед трахеей. Компьютерная томография подтвердила наличие обширной эмфиземы в шее и в грудной клетке. Все остальное у пациента было в порядке. Но диагноз врачей поверг мужчину в шок. В медицинской карте было написано «спонтанный разрыв пищевода». Как показало исследование, мышцы шеи достаточно сильно фиксировали пищевод, не давая развиться кровотечению. Врачами было принято решение не оперировать мужчину. Пациент находился под круглосуточным наблюдением врачей. Врачи регулярно делали томографии и уже через 7 дней обнаружили заметное ослабление эмфиземы мягких тканей. Его наблюдали еще 2 месяца, но никаких осложнений и рецидивов не произошло. Напомню вам, друзья, что практика зажимать рот и нос, чтобы не чихнуть, является довольно опасной, и делать этого не следует. К возможным последствиям такого маневра врачи относят эмфизему средостения, это аномальное скопление воздуха в анатомическом пространстве, перфорация барабанной перепонки и даже разрыв аневризмы головного мозга. Так что, друзья, теперь вы знаете немного больше, и будьте здоровы, и носите с собой маску.